Понимаешь, тебя хотят убить постоянно. Вот, блядь, 24 часа на смерть. тебя хотят убить. Современный город Волчанск. Да они от нас 15 метров у них позиции. С одной стороны, с 10 метров с другой стороны. И больше сотни положили за 3 месяца или за 4. А ему говорят, не могут копать, одного обнули. Другие будут копать, и жрать не давайте. нас смотрит плену у украинцев. Лучше, чем блять, у себя она. Вот они к нам не тут, мы ее шлепнули, забрали рюкзачок и отнесли его потом назад. Красота. Ну вот так вот и жили там. И долбили по Не пускали их. Говорю, какие есть ну, контузия, это, в принципе, не ранение, я считаю. Уже, уже считается, уже не ранение. А так, ну, слава богу, что не было там ранений, только контузия, это уже на выходе уже. Мина прилетела? Миномет, да. 80-ка, Пару метров увалила В, ну, в бицепс, короче, сквозное. Лучше его нерв перебиты не чувствую четыре пальца вот эти. Ну, сказали, два месяца и заживет. А по братым, вот сейчас в небесной книжка, которая со мной выходила, ну, на щите, он Царство Небесное. Вот от, от этого взрыва. Но заходить и выходить, блядь, реально тяжело. Ну, вот, по крайней мере, я скажу, вот, блядь, там, где вот мы были, ну вот реально просто, блядь, раз они дают. Блядь, минометы, птички, плюс так еще, блядь. Ну, просто не дают заходить и выходить. А, конечно, тяжело, и родные переживают. И пацаны, которые там сидят по три месяца, ну, по четыре, по пять. Ну, реально, это, блядь, очень блядь, тяжело, морально, блядь, просто. Что физически устаешь, что морально. Ну просто, ну, я же физически устаешь постоянно напруге, пруге, ну, короче, постоянно. А морально, ты понимаешь, тебя хотят убить постоянно. Вот ну, для 2-4 часа на 7, тебя хотят убить. Каждый час. Слава Богу, с Божьей помощью у них это не получается, блин. Ну так, ну конечно, ну я не знаю, как это объяснить ну, морально. Это надо, я никому не хочу, там, это... надо просто это пройти, чтобы понять, что оно такое. Что просидели 6 месяцев б, б, в руинах, в подвалах, б, и сейчас тут вот выходишь, птички поют, солнышко. Хочу показать вам современный город Волчанск. Скажу, какие заходили, был один ландшафт, выходили, я вообще не узнал, блин, ну. Даже те, что были, руины вообще постирали. Просто постирали. Ну, говорю, как есть. Волчанские укрытия, блядь, я не знаю, ну это если найдешь, где-нибудь подвал целый. Ну а так там нету укрытия, там тупо ну, руины одни. Ну, блядь, это, например, было здание, его разбили, остались подвалы. Ну, целое, нормально, там что нормальные стены. Ну, все, говоря, а мы там, бля живем и копаем где-то в сторону, делаем бойнички, откуда у вас стрелять. Так самое, блядь, не буду говорить, мы рыли на соседнюю позицию до да, пацанов. Там два, ну не мы же рыли, а там 30 метров, короче, бля. под землей рыли на соседнюю позицию, да. Зубила, молоточек, лопата, блядь. Бьем бойнички, бьем, блядь. Бля, пробиваем пол, чтобы ниже уйти, блядь, ну, чтобы от прилета его хоть спасало. Ну, вот так вот и жили там. И долбили, блядь, пидасов, блядь. Не пускали их. Говорю, как есть, блядь. Делали люксы, люксы делали. Ну а шо, шо, ну, для... шо, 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 что? Что на волчанский люкс? Люкс на волчанский это шо? Ну не знаю, для меня он вот было, когда я откатывался люкс, это когда я уже мог просто в полный рост хотя бы походить. Ну не на коленях, не сорнутым, а в полный рост. И, а, и кровати были даже на одной позиции. Вот это вообще был люкс. Там они тоже нормально перекопают, что, блин, ну, там, бля, взрываешь, взрываешь, они, блядь, откапываются откапываются. Сколько им, типа по две темки им заносили, похуй. Одну больничку засыпали, один туннель, ну, блядь, через неделю другую выкопали. Ну, копать они не умеют, бля. Они стрелять, воевать не умеют, но копают они охуенно. Их, наверное, обучают, блядь, ну, мастер-классы по копанию, ну, очень их. Мне кажется, их стрелять, не учат, а копать учат. Такой. Э, тоже самосушали их в радику, и когда, блядь, там один, я не помню его уже, это самое говорит, блядь, ну, э, ну, один кричит, давайте копайте быстрее. А ему отвечают, а у меня тут, ну, типа трехсотые, но они копать не могут. А ему говорят, не могут копать одного, обнули. Другие будут копать и жрать не давайте им, если не хотят копать. Ну вот, трехсот заставляют копать. Не хотят копать, обнулите! одного говорят. Другие будут копать. Это они так, блядь, к своим относятся. Ну я думаю, блядь, это все говорит, с кем мы воюем. Но если они своих не ценят, что это за нас говорит. А, блядь, раз они. Раз, когда под нами ТМ взорвали, блядь, подкопали питры, и блядь, под нашей комнатой почти взорвали, блядь, не знаю сколько, но, блядь, ни одну ТМ. -ку. Вот мы спали в 5-15, просто блять, под землей уебало. Нам повезло, слава богу, мы вчетвером ну, там, спали в этой комнате. Э, двойные на были, что просто они не докопали блядь, метр, что они по той стороне фундамента, что мы остались живы. Просто там часть комнаты засыпала, и стенка сместилась. А мы спали, вот, блядь, она уебала почти. Вот если бы они прокопали на метр бы дальше, бы, ну, то, все, кто был в этой комнате, короче, было бы очень печально только близко смогли подобраться. Да они от нас 15 метров у них позиции. С одной стороны, а с 10 метров с другой стороны. И они от себя прокопали? Да. <свят> да, последствия, блядь, подземного взрыва, блядь, то это им купили, заложили в 5 утра, сука. Блять, этот не блять, Стенка, сроки. сука. А? Ушла. Это тоже вот. Да, короче. А мы спали вот тут. Мы там живые все остались, -май -май -май. Короче, первые 3-4 месяца они из нашей позиции бегали, блядь, двоечками, троечками, по три раза в день. Мы их ложили, они одним тем же маршрутом бегали, бегали. Мы их ложили, ложили. Ну, блядь, какие-то больше сотни положили за три месяца или за четыре. А потом, блядь, они просто перестали там бегать. Ну, я их хуй, Команда по ним поменялась, блядь, начали уже бля, в обход. Ну, потому что поняли, что у них там ложат, блядь. Они относятся, я скажу так, ну у нас были пленные, блядь. они охуевшие были. Ну отношение нашего к ним, как к ним относятся их же. Ну их там они там живут, по раз в, ну, в три дня, в четыре. Их пиздец заставляют копать. А тут и попали в плен, блядь, курить дали, попить дали, накормили. Блядь. Они охуевшие, блядь, можно говорить. Ну я блядь, сейчас вообще блядь, за нас хуярят. Этому. Так не надо их заставлять, они знали сами, что нас ну, знали, надо там-то там они только рады были. Ну, что ну им, блядь, еще? Их, блядь, не бьют, не трогают, кормят, поют. Отношение людское к ним. И не, ну, их не надо было ни заставлять, ни просить, просто сказал, надо сделать то-то, то все, они погнали делать. Как есть. Они увидели отношения, блядь, ну, так мы, это мы к пленным так относимся. Они к своим относятся, как к пидорасам. Ну, к к пидорасам относятся, блядь. Бля, там, короче, интернациональная, бля, была Волчанский. У нас это царин был, Белорус был, Узбек был и три русских. Ну, мое мнение, не просто для них НАСА. Вот и просто дали рюкзак, стали вот туда надо бежать. Все, они побежали, но они не добегали. И ну, просто, ну, их даже за люди, походу, не считали. И были такие, что просто заблудились, заблудились пришли на позицию и их там взяли. Там стали сдавать, или тебе сейчас просто, или мы гранатами закидаем, или птички тебя закошмарят. Сдавались, чтобы ну, что просто терялись. А кто за посылкой выбивал, кто просто, блядь, ну, загонялся в тупик и понимал, что его просто сейчас, блядь. А ему кричат, иди сюда, все будет нормально, никто тебя не тронет, будет все нормально. Сдавайся, блядь". Ну, вот так как-то. Ну, разные были ситуации. Ну, он ну, не машину, все, все по одному плану все там. Вот он пришел, там сдался, я сдаюсь. Разные были ситуации. Вот ну, за посылкой там вышел, он 8 дней не жаловался, Вышел за посылкой, блядь, ну, без оружия, без никого, я мыло взяли. Брат, Брат пакетик нам дадут чая. Братан, ну. мы его по 4-5 раз заваривал, хоть что-то, что чтобы было, блядь, вместо кипятка. Понял, они, блядь, все, с, с как бы, хапку самую пиздатую забирают. Ну, я блять. знаю. То есть они кушают гречку, блять, там, с тушеночкой и без а мы кушаем водичку с гречкой. <как> Короче, блядь. Да, а у зверя там. Да, да короче, кто меня смотрит, в плену у украинцев лучше, чем блять, у, у себя. Да. Ну, правильно говорить, украинцев. украинцы. Украинцы. Да. Украинцы, правильно? Да. Украинцы, да. Ну да, перебежки с позиции на позиции, когда вот что мы ложили, они переходили, или которые к нам бежали, они, в принципе, бегут с одних позиций по одному маршруту. Блин, по чуть-чуть, это уже первые три месяца, потом поменялось у них командование, до этого там, по-моему, ну, что мы брали, все с лагерей почти были. Сейчас нам, по-моему, зашли такие немного, блядь, ну, подокватные -по -по командиры, что просто их не пускали на мясо. Уже пытаются как-то там ночью в как передвигаться, чтобы не, не видно их было. Со штурмами стало поменьше, зато у них блядь, стало побольше вот именно блядь, птичек. Они просто кошмарили птичками, минометами, ну, такими обстрелами. Как таковы штурмы были, но ну, уже не такие, как были зимой. А вот птичек у них реально стало намного больше, чем у нас. Но это мое мнение. могу конечно, ошибаться, но это мое мнение. Вот я дроны на волокне блядь, застрял в окошке. Это просто, блядь, хорошо поставил так кирпичи, блядь, не знаю, зря его, может, позвонил, назвал. Ну, просто нам больничку поставили, взяли чуть меньше. И, ну, пару кирпичей поставили, и поставили телефон, чтобы, блядь, снять, откуда по по нам стреляют. И залетает этот дрон, блядь, на волокне, и тупо вот из-за этих кирпичей он вот так просто в окошке завис. Ну, застрял. Если бы не, не, эти кирпичи, что поставил, но оно залетело, выпало прямо у нас, ну, мы сидели. Ну, это, блядь, ну, такие два случая, что никогда я не забуду точно. Блядь как вы его, он же ж заармленный, как вы его оттуда, блядь? убрали? уголком скинули на за больничку, да, и лысый со царства небесного стрелял его потом на той стороне, ну, уже окошко. И он взорвался уже, блять. не внутри больнички, а за больничкой. Ой-ой-ой, где-то -ой -ой, эфиришка, братан, смотри. Смотри, нет. Кидаем туда, где взрыв, понял? Угу. Теперь, ну, на по два раза в день носили нам 5, 5 раз. Ну, 500. все, что они, я все, что они нам несли, к ним возвращалось. В смысле? в прямом. Ну, впрямую. вот они к нам несут, мы ее шлепнули, забрали рюкзачок и отнесли его потом назад. Это, кстати, делал лысый, как Рослава, Все им возвращал подарки ихние. Все, есть, они, все они, не у них взрывались. ну да, он бежал, не успел подпалить, его, блядь, шлепнули, все, он упал рюкзачком, блядь. Все там, бля, чисто, забрали рюкзак, посмотрели, блядь. Нам и записки в рюкзаках писали. Так, попали... Бля, ну это я потом покажу тебе видео, не на камеру. Бля, писали первым нам записки, блядь, в рюкзаках с темкой. Как это выглядит, что пишут? это там, блядь, была шляпа одна, елец по-моему и написал ему записку э, отправлять их к фартовому блядь, э, от Ельца». Ну, мы ему написали «Ельца, отправляется ты к фартовому». Блядь. Я не сильно назад. Записка отправили. Блядь. А вот и мазраточка будет. Елец, отправляйся к фартовому. Это Сейчас ты плохуй, сука, похуй еб. <звучит> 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 красота. <звучит> красота. Это... Все, уходим. Вот такой портфельчик у нас получился. Положили туда, сука, сельки. мы, блядь. Короче, нормально. Килл 20 может быть, получилось. Ты уходим. Ты уходим. Горит еще сказать, это самое, по поводу вот начала разговора за Лысого, Царство на таких бы людей побольше, бы человек хотя бы 40-50, и б... бы уже давно был бы наш. да б... бы уже давно бы откурили бы. Б... Лысый красавчик. Б... у него столько духа, вот, и когда б... ты сми, находишься рядом, ты себя, б... ну я не знаю, когда стать. Ну то есть ты чувствуешь себя уверенно, ты чувствуешь себя силы, ты пойдешь с ним куда угодно. Ну вот на человек, за которым б... идешь, и, б... Б... без страха идешь. А у меня аж слезы, сука, я заплачу, отвечаю. Б... Да, честно, мать была против, она не хотела. Она и сейчас, ну, просто переживает и волнуется за меня, боится. Ну, как любая мать. Ну а что, Я уже потом перед фактом поставил за маму. Ну, я уже все, уже все говорю. Ну а так, что молятся, ходят в церковь. За нас всех. Ну, все, Ну, Зато сейчас гордят со мной. А сам собой гордишься? Блин, не а горжусь, ты честно. Ты не честно. Не если честно, ну как, кстати, не горжусь, но... Ну, может, не горжусь, но блин, немного. Э, Рад, что я смог это, блядь, даже ну, пройти. Ну, я думаю, достойно, блядь. Ну, много есть, конечно, блядь. Какой-то, ну, понял. Может, они гордость, блядь, ну, радость как минимум. Ну, честно, ну, чему мне гордиться, блядь, ну. Я не горжусь, ну, блядь, ну, честно, немножко, блядь, приятно. Ну, как-то, чтобы, по крайней мере, даже я скажу больше, что, блядь, э, моим родным уже даже, ну, они могут сказать, что вот у меня сын там или брат воюет, защищает, говорит, красавчик. Ну, мне приятно. Реально, как я как-то думал, что все по-другому. Я знал, ну, пока местом там не попадешь, не осознаешь, что ну, вот, ну, я смотрю, тут гуляют, они даже не понимаешь, что в этой стране происходит, что там люди ебнут. Хочется, конечно, чтобы война быстрее закончилась, там уже и руины нема, что, в принципе, это самое, ну, взрослый, это наша земля, по сути, правильно? Сколько людей лягло за нее. Зачем было начинать тогда все это? у у тебя есть семья, у тебя есть дом, ты иди защищай его. Это мое мнение. что ты пришел там за президента воевать, за Зеленского, например, иди за свою семью и за дом свой, чтобы не пришли ни не, не, не издевались над твоими родными, как минимум.